Канал Аль-И'тисам представляет. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حق المسلم على المسلم 6. قيل: وما هن يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه. Абу Хурайра, ради Аллаху анху, рассказал от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, что пророк, саллаллаху сказал: обязанность, права муслима, верующего, отношение верующего, 6, который должен мусульманин делать отношение верующего муслима, верующего брата. Киля, ма хунна я Расулаллах? Что это 6? Пророк, саллаллаху, что это? Пророк отвечает, саллаллаху алейхи, когда ты его на дороге встречаешь, фасаллим алейх, ты ему салам давай. Ассаламу алейкум. Или ассаламу алейкум ва рахматуллах, или же ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва идha да'ака фааджибху. Если он тебя пригласит, фааджибху, ответь ему за его приглашение. Ва идha стансахака фансах лах. Если он тебя попросит, чтобы ему наставление делал, назидание делал, фансах лах, делай ему наставление. Ва идha атаса фахамид Аллаха фашаммитху. Если он чихнул, потом восхвалял Аллах субхану ва тааля, сказал: Алхамду лиллях, ты ему ответ: ярхамук Аллах, да помилует тебя Аллах субхану ва тааля. Ва идha марида фаудху. Если он заболеет, навещай его. Ва идha мата фаттабиху. Если он умрет, пока его не похоронит, иди за ним до кладбища и похорони его. Вот это 6 обязанностей, которые каждый мусульманин должен отношение верующего делать. Сейчас мы только даем салам, кого мы знаем. Этот является, как сказал пророк, саллаллаху алейхи, один из признаков судного дня. Только давать салам тому человеку, который ты знаешь. Еще пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Ма мин муслимин яуду муслиман гадватан илля салла алейхи 70 альфа малакин хатта юмси». Смотрите, братья, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы сохранился между братьями любовь, отношения, братство, и нам говорит и объясняет, какой мы аджр получаем за такие мелкие вещи, которые многие внимания не обращают. Смотри, пророк, что говорит. Нет мусульманина, который посещает, навещает мусульманин, когда он болеет утром, кроме как 70 тысяч ангелов делал дуа на того человека, кто навещал больного. 70 тысяч человек на тебя салават дает, дуа делает за тебя. Если ты пошел навестить мусульманина. И также, если вечером навестил мусульманина, также илля салла алейхи 70 альфа маликин хатта юсбих. Кроме как тебе 70 тысяч ангелов дуа делал до утра, до рассвета. Субханаллах, заодно вакана лаху харифан фил джанна. И для него будет бустан, сад в раю. За такое маленькое деяние, которое даже мы внимания не обращаем. Сколько братьев у нас болеет, даже в больницу не идем, или домой не заходим, не спрашиваем про него, а за это мелочь. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, нам объясняет, какой большой аджр, какое большое вознаграждение мы получаем. 70 тысяч ангелов за тебя дуа делают. И также для этого человека, кого он навестил, будет в раю сад. Если даже до сих пор этот
права мы пропускали, мы это права не делали, братья, после этого берите этот себе ада, когда услышишь, брат мусульманин заболел, к нему зияра делать, навещать его, поддержать его, делать ему дуа, чтобы Аллах Субхану Тааля его увеличил и успокоил его. За это ты больше аджр получаешь, это ты сам пользу больше получаешь, за тебя ангел молится. Алхамдулиллах Раббил Аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Всем, кто писал, ассаламу алейкум им всем, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ахи, если человек не совершает намаз, иногда только делает, считается ли он мусульманином и действителен ли его никах? Тот человек, который иногда молится, это имеется в виду, месяцами не молится, например, один день молился, несколько дней не молится. Когда смотришь на человека, не видишь человека, что молится. Он с тобой 2-3 дня, может быть, он не молится. Этот человек считается, он вообще не молится человек. Если иногда пропускает, например, в город уходит, иногда пропускает, этот человек фасих, этот человек грешит. Это грех даже страшнее, чем убийство, страшнее это грех, чем прелюбодеяние, чем проценты. Но этот человек остается мусульманином. А тот, который вообще не молится, или иногда только молится, когда смотришь на него, не видишь, что он из молящихся, такой человек не является мусульманином. И действительно его никах. Если не молится человек, если его никах молящей женщиной, недействителен. Есть ли хадис запрета спать мужчине с мужиком одной кровати? Просто у нас бывает, когда мужчины в гости приезжают, им стелят одну постель и хукм женщин. Женщины и мужчины можно на одном кровати спать, но чтобы отдельные одеяла были для каждого, чтобы свой одеял был. Брат, можно ли есть птиц? Если не хищные птицы, можно. Хищные птицы запрещено. У кого клюв и когти тоже есть, которые ловят хищные птицы. Их нельзя кушать. Остальные птицы можно кушать. Что нас сказать про талисман? Талисманы в исламе запрещено, чтобы их вешать. Как сказал Пророк, «Ман аллака тамиматан фала атамма Аллаху лах. Ман аллака тамиматан факад ашрак». Кто-то этот талисман повесил, он ширк сделал, говорит Пророк, саллаллаху алейхи. Кто тамима, имеется в виду, чтобы ему лучше стало, кто это вешает, этот талисманы. Аллах Субхану Тааля пускает его, это то, что, за что он это вешает, пусть Аллах Субхану Тааля это не сбудется. Из-за этого талисмана нет в исламе. Для мусульманина талисман это дуа. Дуа, который Пророк, саллаллаху алейхи, учил нас утром делать, вечером делать, когда дома ходишь, который говорит, когда из дома выходишь, говорит, это все дуа, которые спим, встаем, это все дуа. Это является наш талисман. А просто часто бывает, в жизни даже человек не молится, но талисманом ходит, этот талисман меня защищает. Этот талисман является ширком. Кроме как, если этот Коран там написано, там разгласие ученых, можно ли или нет, мы сказали в прошлых уроках, более достоверное мнение, что это является запретным. Если такое, если ты им делаешь масху, я не буду за тобой намаз совершить. Имеется в виду, если он говорит на обувь, которую ты делал масху, за тобой нет такого, это противоречит сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Хоть даже все условия есть, если тебе дозволено масху, никакого даже запрета в этом нету. Наоборот, если ты можешь масху делать, Аллах Субхану Тааля любит его, который послабление, что мы делали, как любит, который он нам полностью, который завершал то, что делает, фарды. И также, который он дает нам послабление, это, чтобы делали тоже Аллах Субхану Тааля любит. Шейх хотел спросить, является ли авторитетом ученым Насруддин Албани и как относитесь вы к нему? Шейх Насруддин Албани, рахимахуллах, один из сильнейших ученых прошлого века в сфере хадиса. Да,
Есть много, например, можно сказать, с ним не согласные люди. Это не означает, что он не является ученым. Он является одним из лучших ученых в сфере хадиса прошлого века. Он оживил сунна, он оживил любовь к хадисам. Многие работы книга хадиса сделал, чтобы они вышли из рукописа в печатной форме. И умер, рахимахуллах, на этом же работе. Касаемо хадисах, этот человек является одним из лучших ученых. А так, касаемо фикх, и даже, можно сказать, некоторые мас'али акида, фикх лучше брать у тех людей, которые всю жизнь свой фикх провели. Например, имам ан-Навави, Ибн Кудама или другие, которые фикх лучше знают. Не все, кто хадис знает, могут с них хукм брать. Это многие путают. Если человек даже хадисы знает, думает, он является и остальных знаниях тоже сильным. Нет. Да, он был сильным в хадисах, но за то, что он в сфере фикха много ошибок он сделал. Те ошибки имею в виду, которые он вышел, можно сказать, из большинства, абсолютно большинства ахлю сунны валь джамаа, который говорит, женщинам золото харам, или же другие масайли. Из-за этого в сфере хадиса он был сильным ученым, рахимахуллах, да помилует его Аллах субханаху ва тааля. Можно ли купить машину за 100 тысяч, если хадж еще не совершил? Если намеревающий работать на машине, и в дальнейшем легче будет собирать деньги. Если в данный момент хадж на тебе, например, время хаджа еще не пришло, сейчас и машина тебе нужен, можно купить машину, проблем нету. Шейх, где я работаю, хозяин мусульман, но я знаю, чтобы заработать, он врет постоянно, как мне быть. Если ты видишь, он обманывает мусульман в этих вещах, когда он продает или что-то, ты должен насиха делать этому человеку. Меня интересует, как от талисмана избавиться. За то, что талисман, кто пишет вместе с другими вещами, пишет именно Аллаха, лучше его сжечь и пепел бросить в чистые места, где люди не топтают, например, или в речку, или в море, или какие-то места, где не будет их топтать. Ассаламу алейкум. Стоит ли брать гусуль, если вышел жидкость в виде мазью? Это вопрос тоже мы в прошлых уроках сказали. Мазью – это при возбуждении, которое уходит жидкость, это не обязывает это большое омовение. Надо почистить место и почистить одежду, которая попала эта мазью, и малое омовение делать. Можно ли ставить виниры? Считается ли полное омовение действительным? Да, если даже человек поставил виниры на зубах, омовение считается, потому что полное омовение, рот полоскать, по мнениям большинства ученых, является сунной, необязанным. Из-за этого, если даже виниры человек поставил, у него полное омовение получается. Можно ли купить диплом? Если ты сам не знаешь, и нету твой знать диплом купить, является это обманом. У нас в горах летом во время засухи вызывает дождь, принося в жертвоприношение козу, залезая на высокие горы. А именно, почему козу, не знаю. Так вот, можно ли вызывать дождь таким образом? Нет, нельзя таким образом вызывать дождь. Дождь вызывают, как научил нас пророк, саллаллаху алейхи вассалям, приказать всем людям, чтобы они покаялись. 3 дня ураза держали. После этого выходят женщины, дети, мужчины, даже и животные выгоняют на поле, такое обширное место, и там собираются, и там есть намаз, который должны делать, чтобы дождь дал Аллах субханаху ва тааля. Шейх, например, мне родители дали на дорогу 100 рублей. И осталось у меня рублей. Могу ли я дать их милостью в мечеть или нуждающимся? Можешь, даже если родители же тебе дали эти деньги являются твоими. Можно ли делать массу сверх хиджаба и сверх носков? Можно, коротко. А так, полные лекции, ответ есть на эту тему в нашем канале. Посмотрите, Аль-И'тисам. Салам алейкум, шейх. Какое положение нации в исламе? Какое положение тех, кто возвещает свою нацию над другими? Просто он любит свою нацию, этого ничего такого нету. Кроме как возвещает на свою нацию, если не унижает других. Просто Аллах Субхану ва Тааля возвещенную нацию сказал, Курайш, чей-то выбрал от всех
нации. Из Курайши ты выбрал Бану Хашим, из них выбрал нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалам. А так, возвышая свою нацию, гордясь своей ночью, унижаясь других и восхищаясь своими этими и гордясь, конечно, это запрещено в исламе. Можно ли делать намаз в мечети, где делают бида, пятничный? Да, если другого мечети нет ахлю сунны, можно там делать пятничный намаз. Брат испытал сильный стресс, после него стал туповатым и сомнительным. Можно ли лечиться рукой? Думаю, да, большинство от стресса, от испуга, но часто бывает болезнь от джиннов, можно лечить от руки тоже, иншаллах. Можно ли мужчинам сбривать волосы с тела, да? Кроме бороды и на лицо, которое есть брови, остальные волосы можно побрить. После асра делается сунна? Нет, не делается. После асра сунна нету. Есть ли запрет совершать джаназа намаз и можно ли читать дуа с джамаатом за умершего? Джаназа намаз, если человек умер и перед тобой джаназа есть, не только запрет, это является фардуль кифая, обязанность мусульманина за ним молиться. Если имеешь в виду, как у нас там делается после каждого магриба за все мусульман, которые умерли в мире, или же каждую пятницу, это лучше не делать, постоянство это является и бидай тоже. Дуа джамаатам, собрались мы здесь, дуа сделали за кого-то мусульманина, джамаатам, один дуа делает, другие амин говорят, этом нету запрета. Если имам совершил ошибку в намазе, к примеру, делает на один ракат больше, нужно ли нам за ним повторять или же оставаться в той же позе, пока он не вернет в нее обратно? Если имам стал на лишний ракат, ты должен остаться на том месте, ты не имеешь права стать на 5-й ракат, или же магриб на 4-й ракат, или же утро на 3-й ракат. Ты ждешь в том же, субханаллах, скажешь, напомнит имама. Если он вернется, если нет, будешь ждать на том позе, сидя, пока имам не вернется туда, и с ним вместе закончишь намаз. Что делать со старой книгой Корана? Но если его невозможно ремонтировать, невозможно его клеить, привести в порядок, и думаешь, если она так останется, проявит кто-то неуважение или в такой момент лучше, вот, как тебе сказал, сжечь и чистое место бросить или закопать, где люди могут его не топтать. Лучше на речку бросить или же в море бросить. Некоторые говорят, поплюй, чтобы не сглазить. Правда ли это? Нет, неправда. Плевать не надо на человека, надо дуа делать. Маша Аллах, табарак Аллах, ла куввата илля биллях. Такие дуа делаешь, чтобы если ты боишься, ты кого-то сглазишь, дуа делай. Скажи Маша Аллах, скажи табарак Аллах, ла куввата илля. Такие дуа делай, чтобы не сглазить. Если делал намаз не в ту сторону, потом нужно ли переделывать? Если ты уже точно узнал, что ты не ту сторону сделал, имеется в виду, например, весь сторона ты неправильно сделал. Ты должен в ту сторону молиться, назад помолился. Тогда да. Но ты должен в ту сторону чуть-чуть налево или чуть-чуть направо помолился, не надо заново молиться. Когда человек читает ат-тахият, палец нужно поднимать. Да, нужно палец, сунна палец вот таким образом держать и поставить, пока ат-тахият прочитаешь. Шейх видел вас во сне, читая Коран, шли по улице Дагестана. Что это может быть значит? Не знаю. Дуа делайте. Дай Аллах, чтобы все мусульмане ходили, читая Коран, не боясь никого по улицам Дагестана и Кавказа. Какие суры читать сунна перед сном, какие делать сейчас все это невозможно сказать. Купи крепость мусульмане на русском языке, и там есть мольба, которую читает человек перед сном, и мольба, которую читает, когда просыпается от сна. Что делать, если родители учебные учреждения не разрешают одевать хиджаб? Тогда не ходи в учреждение и не выходи из дома. А слушайся родителей, когда выходишь из дома, одевай хиджаб. Если не запрещают, там есть несколько роликов в интернете, канале Атисам, родители против хиджаба или родители против намаза. Послушай их. Хукм путешествия женщин на дальние расстояния без махрама с учетом того, что сейчас есть скоростные средства передвижения, такие как самолеты, поезда.
все равно является харамом без махрама. И если про сильное принуждение, если нет, если должна убежать от кафиров, тагутов, или должна хиджру делать обязанный, тогда можно. Ассаламу алейкум, подскажите, пожалуйста, является ли обязанность давать закат с приданного невесте? Смотря что приданное. Если тебе передали обычная одежда, золото, которое ты носишь, за это закат нет. Если тебе приданные дали миллионы рублями, в год у тебя придержались, они за эти деньги ты должна закат давать. Нужно ли делать малое омовение после полного омовения? Нет, сунна делать перед полным омовением малое омовение, потом делать полное. И уходишь с омовением. Даже если не так, искупался полное омовение, обязанное полное омовение человека, который обязанное, если сделал, иншаллах, и малое омовение будет, после него не надо омовение делать. Ассаламу алейкум, шейх, в турме собирает деньги на продукты, Новый год. Можно туда деньги сдавать, чтобы покушать от них, не садясь за столье, а на следующий день. Если для себя ты закажешь вместе с ним, проблем нету. И тем более сейчас ты находишься в турме, и в другом форме ты не можешь туда занести, в таком форме можешь отдать деньги, чтобы второй день покушать. Но нельзя с ним вместе этот Новый год отмечать, так как она является не мусульманским праздником. И на это тоже есть ролик, иншаллах, на этом самом канале. Можно ли женщинам одевать золото? Золото, украшение можно для женщин одевать, но все это перед махрам. Имеется в виду пред отцом, братьям и мужем. Одевая их, показывая их на улице, выходить нельзя. Если точно не помнишь, сколько в прошлом постов фарз пропустил, как их восстанавливать? Как это делается, иншаллах, скоро выйдет у нас. Видео записано, она выйдет скоро на канале. А так, столько ураза держишь, сколько ты уже убежденно будешь, больше я не пропустил. Например, думаешь 15 или 20, 20 будешь держать. Думаешь 20 или 30, 30 будешь держать. Можно ли женщине работать? Да, можно женщине работать той работой, которая подходит для женщин. Можно ли резать ножом хлеб? Да, можно. Женитьба с намерением развести через определенный промежуток времени, какой хукм? Если вы оба договорились, или семьи договорились, чтобы через месяц развести, или через день, или через 10 лет, разницы нету, с таким намерением озвучили и женились, этот женитьба является недействительным. Это временный брак, нету в исламе. Но ты женишься, не озвучил свое намерение, сердцем, если ты не будешь с ним долго жить, это является харамом, но никах считается. Хотелось узнать насчет акики детям. Нужно делать там, где живешь, или можно отправить в бедные страны, например, Африку или Бирму. Можешь отправить, вакил делать, чтобы не за то, что это деньги раздали, или на деньги что-то, именно чтобы там резали тебе акику, так можно. Потом акика там покормили бедных. А так, вместе акика деньги отправят, от тебя акика не отпадает. Хотя акика не обязанная. Акика является сунной. Пророк, саллаллаху алейхи. Шейх, какое положение чтения Корана с телефона или с книги? Какая разница? И награда где больше? Где искренность твоя больше, там и награда больше. А с книги прочитал, или же с телефона прочитал, разницы нет. Что вы думаете про шейха Аль-Фаузана? Можно ли его слушать? Шейх Фаузан, хафизаллах, есть очень хорошие фатава, фикх, акид, и есть грубейшие ошибки, касаемые тагутов. Или он не зная, или он боясь. Есть ошибки, например, даже про Башар. Из-за этого этот человек, польза, то, что есть от фикхи, от его знаний, можно взять и ошибкам остерегаться, если знаешь. Если не знаешь, лучше вообще не слушать. Можно ли отбеливать зубы? Можно. Можно ли вытирать омовение? Можно. Мама моего друга не молится, но она говорит, что начнет, если он уберет бороду. Какого его положения? Его положение, это он муслим, ее положение это очень плохое. Это получается, если он ослушается Аллаха, она будет слушаться Аллаха. Это несравнимо. Пусть покается за эти слова и начнет молиться. Если не начнется, она не является мусульманкой. Можно ли детям выходить после вечернего намаза? Когда вечерний намаз, детей надо завести домой. Некоторое время, как сказал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это время распространяется джинны, шайтаны.
Потом промежуток времени пройдет, можно потом выпустить их на улицу обратно. Это все является необязанным, сунной. Если много долгов у человека, садака принимается, и можно ли жениться, если долги есть? Жениться можно, если должники не требуют тебе сразу деньги, чтобы им отдал. А садака чем делать? Лучше эти деньги отдать из этого. Не делай садака, пока от тебя люди ждут, чтобы ты их деньги вернул. Когда делаешь суджуд, что первый опускают на землю, руки или колени? Здесь разногласия ученых, и на этот вопрос мы ответили на канале есть. Я считаю, что рукам опускаться, а так, кто говорит это коленями, тоже проблем нет, иншаллах. Можно ли кушать КФЦ, если курица не халал? Нельзя. Можно ли женщинам ездить за рулем, если нет мужа рядом? В своем селе или в своем городе, из города не выходя, женщинам можно, нету запрета женщинам за рулем ездить. Аллаху алям. Я сделал подставную аварию, отказали в выплате. Я могу на них подать в суд. Подставную аварию нельзя делать, и суд подать тоже нельзя. На это ответ есть на канале, посмотри, брат. Можно обесцветить брови, если они слишком густые? Можно. Можно ли брат стать имамом, если его жена не покрыта? Читает фатиху без ошибок. Если жена не покрыта, можно стать имамом. Скажите, если ставили никах в шиитской мечети, действительно ли он? Аллах, не знаю, какие условия они соблюдают, эти шииты, и кто там был, не могу сказать. Если там были вали и мусульмане, и свидетели мусульмане, ход на улице будешь ставить никах, разницы нету, никах посчитается. Книга Мухаммад Насруддин Албани, рахмахуллах, описание намаз пророка, саллаллаху, очень хорошая книга, можно опираться и, как там говорится, делать намаз. Но, брат, помни, если видел другого человека делается по другим, по шафейским мазхабам, или не как там сказано, нельзя тебе с этим человеком спорить, сказать, это не так, это так должно быть. Потому что есть разногласия между имамами даже, например, из этого, а так взять пользу и читать, так молиться можно. Как делать дуа? Подробно разъяснение нахожу. Дуа делается, брат. Хочешь поднятыми руками более близко, что Аллах Субхану Тааля тебе ответит. Начиная с восхвалением Аллаха Субхану Тааля и делать салават на пророка, саллаллаху алейхи вассалям, потом просить, что ты хочешь просить у Аллаха Субхану Тааля, кроме запретного, это является дуа. А так хочешь узнать, какие дуа делал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, есть книга Мальба, как крепость мусульман, другой есть книга Мальба, это уже автора, купи, оттуда выучи дуа, которые пришли в Коране, и дуа, которые пришли в сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Вы говорите, оставление пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является сунной. Тогда почему Умар, радиаллаху ан, возобновил таравих джамаат, который оставил пророк? Брат, я сказал, оставление пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и была причина, и не было препятствия. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, оставил таравих намаз за то, что было препятствие. Какое препятствие? Он боялся, что Аллах, субхану ва тааля, сделал обязанным намаз таравих. Он боялся, из этого он не вышел. Но он таравих не оставил. Оставил джамаат там, боясь, что Аллах, субхану ва тааля, его обязует. А после смерти пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, это препятствие ушло, потому что при пророке, который не был обязанным вещь, после пророка обязанным не становится. Из-за этого Умар послушал хадисы пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и возобновил таравих, который делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Шейх, какой вопрос? Я работаю в кафе шаурмистом. Как нам приходят будущие таготы, студенты правовой академии, и получается, я делаю им шаурмы. Это дозволено? Да, дозволено. Как совершать сунна намаз? Сунна намаз совершается, как обычный намаз. Намеряешь сунна намаз делать 2 раката. Как утренний намаз похожий. 2 раката делаешь, намеряешь сунна. До утреннего намаза 2 раката, до обеда 4, после 2.
и после магриба, после иша по 2 раката, как утренний намаз. Муж дал 3 талака за один раз. Считается ли как 3 талака или как один? Это вопрос, по мнениям 4 имамов, считается 3 талака, если не некоторых ученых. А так, здесь ответ дать, сказать, это твое положение такое, я не могу сказать. Надо обратиться к знающим людям, муж и ты, и как сказал, что сказал, и он решит ваш вопрос. Если человек умер от джинна, совершал и намаз, и придерживался всего, что приказал Всевышний, но никак вывести джинна не смогл, как его положение? Будет ли он в вечном аду или в раю? Субханаллах. Мусульманин, если даже испытал Аллах Субхану с джинном, если он молился, намаз не пропускал и умер, это, иншаллах, этот человек, Аллах простит его, если он не грешил, он сразу в рай попадет. Если грешил, свое наказание получит. Если Аллах не простит, есть вероятность, что Аллах Субхану простит тоже. А так, что в вечном аду будет человек, который молится и совершал ислам, такого нету. Можно ли возмещать намаз, если пропустил его? Намаз нельзя пропускать. Хоть даже 1000 намазов ты сделаешь, ты один намаз не можешь возместить. Из-за этого не пропускайте намаз. Пропускание намаза хуже, большой грех. После ширка один из сильнейших грехов. Из-за этого не сможете его возместить. Из-за этого не пропускай намаз. Человек намаз может пропускать, когда только он глаза закроет и умрет. Пока у него сердце работает, он должен молиться в любом положении. Можно ли брать разрешение на никах у отца невесты по телефону, так как он очень далеко? Да, можно позвонить отцу, сказать, чтобы отец уполномочил другого мусульманина, чтобы он выдал замуж его дочь. Можно, проблем нет. Если купил дорогую машину, надо ли как с имущества закат платить? Нет, не должен. Человек, который сам пользует машины, от них закат не идет. Если он торгует машинами, в конце года, как за торговлю, закат должен отдать. Можно делать дуа с закрытыми глазами? Можно. Если успел 3-4 ракат коллективной молитвы, нужно ли читать суру после фатиха? Если тебе время есть читать сура, да, является сунной для тебя. Если по незнанию взяла фамилию мужа, надо ли ее обратно менять на свою? Если можешь и легко ее поменять, поменяй. Надо менять. Потому что племя мужа – это не твое племя. Из-за этого та фамилия имеется, та тухум, который твой есть, к ним должна ты относиться. Так, если такие фамилии, как у нас сейчас в Дагестане есть, как попало, которые дали, несмотря на тухум, несмотря на это, такие фамилии вообще не имеют значения. А других, например, кавказских, в Дагестане дедушки или прадедушки фамилии только дали. Например, если твой дедушка Мухаммад Магомедов или как-то до 50-х годов, кажется, если отца имя было фамилии, дедушки имя отчество, потом поменялись, как попали, как русские над нами издевались, делали. А так, других кавказских государств, даже, например, Карачаево-Черкесия, оттуда у них, если одну фамилию скажешь, эти люди знают даже, с какого племени, с каком селе эти люди живут. Потому что у них как тухом сохранился фамилии. Такие фамилии нельзя менять, относиться к другим племенам. А наши, которые в Дагестане все испортили, эти кафиры, смешали. Например, Магомедов скажешь, в Дагестане 100 тысяч Магомедов ты найдешь. Потому что это не относится ни к тухому, ни к чему. Испортили наши фамилии, как они были до этих русских, которые к нам пришли. Можно ли, говорит, заранее придумать имя девочки или мальчика до того, как еще не женился? Проблем нету, придумай, если ты уверен, что твой дети родится. Портится ли омовение, если курит кальян? Курит кальян омовение не портит, но иман портит она, потому что она является харамом, потому что она является запретным, она хуже сигареты. Из-за этого, брат, не порт свое здоровье, которое Аллах Субхану тебе дал и делал для тебя аманатом, не порт его. Если используй эту твою душу, тело халалном ибадате, на джихаде пути Аллаха, а так его портит, курит за маленькое наслаждение, это дело неумного человека. Можно ли убирать бороду по просьбе матери, если полиция из-за бороды не оставляет? Если полиция забирает, испытывает и не может, и трудно для этого,
можно. А так, за то, что мама тебе говорит, убирай бороду, за то, что ей не нравится, так нельзя. А если, как ты говоришь, тебе полиция не оставляет из-за бороды, реально, не просто ты думаешь, не оставит, тогда можно чуть укоротить на мизинке пока, который не обращает внимания. Когда и как читать Махдину? Махдину читается, имеется дуа на намазе на арабском, когда над мусульманами есть беды против кафиров, чтобы Аллах Субхану дал помощь для мусульман, на любом намазе можно читать. Можно ли, сидя в тюрьме, жениться и делать никах по телефону? По телефону никах не делается. По телефону можно уполномочить того человека, который рядом с тобой есть. И, конечно, если сама согласна, ее родители согласны, и они выдают тебе замуж, можно жениться. Как бороться с такфиром? С такфиром не спеши такфирить людей. Смотри, какой из известных ученых дали такфир на такого человека. Сам такфирит, кого попало, если будешь, незаметно сам попадешь в куфр. Одинаковое ли вознаграждение за чтение Корана с книги и наизусть? Нет. Наизусть читаешь одно вознаграждение. За то, что с книгой смотришь, это смотреть Коран тоже, ученые говорят, является наградой. Можно ли разговаривать после икамата? Можно разговаривать после икамата, пока намаз не начнешь. Вопрос, можно ли носить шелковые трусы мужчины? Подарили, жалко выкинуть на тренировки или бассейн. Можно? Нет, нельзя, харам. Ассаламу алейкум. Скажите, если муж дал жене один раз развод, сказал талак, а жена его спросила, что это значит? И он ответил, что это развод. Считается ли, что он дал развод во второй раз? Нет. Он объясняет, что означает талак. Это получается, он дал один талак. Можно ли пить энергетику? Энергетика, если она вредная и доказывает ученые, что она вредная, его вреда больше, чем пользы, тогда нельзя. А так, в основах питья и питания является халалом, пока нет доказательства, что она является харамом. Портится ли омовение, если прикоснуться к матери жены? Нет, не портится. Мать жены твоей является для тебя махрамом, хоть даже ты разведешься от своей жены. Какое положение перед Всевышним у того сторожа, который прогнал имам Ахмада из мечети? Братья, это рассказ очень красиво рассказывается, но это рассказ недостоверный, который имам Ахмада с мечети выгнал перед пекарнем, там нашел пекарня, который зикру делает, и потом сказал, твой Аллах, какой дуа есть, который твой не принял. Все дуа принял, один дуа, который имам Ахмад хотел видеть. И он сказал, что вот я имам Ахмад, Аллах твой дуа ответил. Это все рассказ недостоверный. Можно совершить хадж, если путевку подарили. Если есть долги, если ты подарили путевку, можешь хадж делать. Если какие-то, например, если в документах написано фамилия мужа, чтобы не было проблем, хоть муж говорит, ты не относишься к моей фамилии, можно ли в этом случае или нельзя тоже? Если какие-то проблемы есть, для этого сделали, но не относишься и понятно, тогда можно в таких случаях. Женщине на улице можно украшение? Нет, нельзя. Женщина на улице красится. Женщина должна краситься для своего мужа. Украшение показывать для своего мужа. Или махрам дома. А так перед чужим мужчинам, красившим лицом, или украшение показывать, является запретным. Принимается ли дуа притесненного? Один из причин, который принимается дуа, является притесненным человеком. Кто бы это притесненным не был, притеснение, даже кафиру нельзя притеснять. Из-за этого зулм, притеснение такого человека, дуа принимается. Из-за этого будьте осторожны притеснять кого-то. Его дуа Аллах примет против того, который делается. Джазакум Аллаху хайран, братья. Пусть Аллах Субхану Тааля вознаградит вас. Пусть Аллах Тааля приведенное время получения знаний. Аллах Субхану Тааля запишет вас хорошим и как будто это сделает для вас причиной возвысить ваш иман и возвысить вашу степень в раю. Амин.